В общем-то, поэтому с точки зрения радикальных мер я как бы не, не совсем сторонник. То есть в каждом конкретном случае нужно разбираться, почему человек потребляет, Это а не то, что вывели, расстреляли, второй не будет. Она достаточно эффективная программа, эффективная для тех лиц, которые потребляли наркотики, которые хотят перейти от потребления так называемого хаотичного на те препараты, которые выдаются в лечебном учреждении. Эта программа в полукрате существует, достаточно эффективно существует. Значит, лица, ну там есть определенные условия назначения этой программы, лица, два, которые пытались получить там, скажем так, программу лечения и волю судеб с этой программой, не справились, мы просто-напросто переводим их на тот препарат, который они будут получать в лечебном учреждении под контролем. Там идет, допустим, увеличение дозировки или снижение в зависимости от состояния. Но чем замечательна эта программа? Тем, что человек четко знает, что он приходит в лечебное учреждение, под контролем врача, у него выясняются жалобы, определяется его состояние, он получает дозировку и идет. Он нету, вот это опять же возвращает, бесконечного бега по кругу. Не надо ему искать деньги, не нужно ему искать наркодилера, не нужно ему, скажем так, прятаться. Он пришел сюда, он создал определенное условие, информационное согласие. Он может также работать, он может создавать семью. Потому что наркоман он один. Он вроде бы, понимаете, он один, он все время находится в таком состоянии хаоса. Что дальше, что-то укололся, все вроде бы возникла иллюзия. А заместительная терапия достаточно она эффективная, и она как бы дает возможность людей контролировать и, по крайней мере, социально адаптировать их, потому что ну, это такие же люди, которые хотят иметь семью, хотят, в общем-то, получать какие-то удовольствия. Так вот, эта заместительная программа, она социально помогает человеку к тем условиям, в которых он был ранее, значит, все-таки изменить свою жизнь в противоположную сторону. На жаль, жодна із програм не змогла повністю побороти наркоманію. Це загальнодержавна проблема, в якій лікування хворого лише є, якби завжди політика кнута і пряника. Кнута і пряника. Ні, жорстка система наказання вона має право на існування. і значить. Если общество, проживая, ну, я-то считаю, в какой-то степени должен быть вариант референдума, да, вот общество посчитало, что оно будет с этим человеком, в общем-то, как-то так относиться. Есть крайние варианты, вот, смертной казни, и вроде бы как там существенно это не развито, но, понимаете... Такого однозначного ответа, что хорошо это или плохо, мне сказать достаточно сложно. Потому что действительно есть, вот я считаю, что наркодельцы, наркоторговля, она должна преследоваться очень жестко по закону, вплоть до достаточно таких радикальных действий. А в отношении лиц, которые потребляют или как бы вот этот вариант потребление, нужно разобраться с причиной потребления. Сказать, что сразу мы человека возьмем и поведем на гильотину, я, я, как, как бы к этому отношусь. Потому что в каждом конкретном случае это как в отношении смертной казни. Почему человек, у нас, слава Богу, этого нет, но почему он совершил? То есть мы говорим как бы немножко, там, может быть, не совсем о комиссии, а о помиловании. Но причины бывают самые разнообразные. Там, поэтому отношение к таким радикальным мерам, ну, они имеют право на существование, но в отношении как бы у каждого человека есть свое видение. Я считаю, что в каждом конкретном случае на поголовно всех вот взять, сказать, что давайте мы этих людей выведем расстреляем, и тогда, соответственно, все остальные откажутся. Я не уверен, скорее всего, так не произойдет, что все остальные. Понимаете, это очень болезнь. Это сказать, что вот, допустим, у вас есть вот гипертоническая болезнь, да, но ну, гипертоническая болезнь более-менее там она на трех основных аспектах держится. Это гипотинамия, избыточный вес и табакокурение. Вот я объясняю человеку, причем все равно он выходит и говорит: Я говорю, вы зачем курите? Ну, вот образно говоря, ну мне говорит, мне трудно отказаться. А если что-то, а что, что-то, или инсульт, или инфаркт, да, вот образно говоря, страх, страх, который. Но страх, такая категория, она не для всех одинаковая. В общем-то, поэтому с точки зрения радикальных мер я как бы не, не совсем сторонник. То есть в каждом конкретном случае нужно разбираться, почему человек потребляет, а не то, что вывели, расстреляли, второй не будет.